Все из вас знают две игры: Brawl Stars и Chicken Gun. Ну вот, а что будет, если их объединить? Я задался этим вопросом и ответил на него этим шортсом. Ну и построил такую карту одиночного столкновения. Как вам? Ну а вот вам ее показ. Ну как вам? Думаю, это заслуживает вашего лайка.